Всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, Бендибро, и сегодня, ребята, мы будем играть в Метель. Да, это такая хоррор-игра и все такое. Ну, пока что в инвентарь, я только посмотрел одну рекламу, вышло, короче, обновление. И давайте же мы сыграем за Алан. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Окей. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. И стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Кто он? Реклама. Так, я вернулся. Так, ого, тихо. Так, извините за посторонние шумы. Так. Отмычка какая-то. О, открылась. Нужно выбираться отсюда. С тобой согласен. Так. Что у нас есть? Чертеж кирки. Угу. Газетка. 13 декабря 2013, пятница. Ветер 5,6, месяц западный. Ветер месяц западный, западный, северо-западный, атмосферное давление. Ага. Ветер северный, северный. Короче, как всегда, затажный ключ в стисках. Ага. 14 декабря 2013 год. Так, тут что у нас? 0, 5, 9, 1. Ничего не понял. Ладно. Так. Еще. Так. Ага. 13.01. Точка 2012. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих. Меня же в железной клетке. Меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током. На что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату, после чего тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего я попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль это север, запад, восток, юг. Если он успел сбежать, этот Макс, тогда ему честь и слава. А если не успел, то понятно. Это чё? Часть кирки А. Понятно. Ага, может... Ой, календарь. Ага. Рукоятка прибита скобками к стене. Понятно. Так, что тут у нас? Ага, ящик. Ящик с замком. А может взломать отмычкой? Нет, не. Как-то не хочет поддаваться.
Так, здесь ничего, ничего. Ветерок дует. Так, я, наверное... Так. Так где же хоть что-нибудь? Ребят, если я что-то найду, то сообщу. Ребят, я нашел молоток какой-то. Не знаю, может дверь можно сломать? Нет, заперто с другой стороны. А что тогда можно? Это он про этот терминал, что ли, болтал? Нет электричества. Офигенно. А зачем мне вообще молоток? Ключик. Нет, Твою... нет. Что это за шум? Чем мне делать? Черт. Что делаешь? Что за таймер? Нужно поскорее вернуться в клетку. Окей. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Черт. Не заметил. То есть мне не нужно оставлять улик. Окей. Ну, пока вроде ничего не заметно. Только главное, чтобы не посмотрела там, потому что стекло выбито. Ого. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. И что же? Видимо, показалось. Мое сердце колотилось. Так. Он ничего не заметил, слава богу. Так. Ребята, может это ключ от ящика? Да. У нас тут пилка по металлу, изолента. На всякий случай закроем. Так. А что это за веревка вообще, а? Не поддается, может попробовать еще раз. О. В пожарный шкаф закрыть на ключ и опломбирован. Первый пожарный шкаф. Второй ключ за стеклом. Третий огнетушитель. Разбейте стекло, взять ключ, откройте шкаф, ключом возьмите огнетушитель и дерните чеку. Отправьте соплс в огонь, нажмите рычаг. Ага. Не? Я могу это как-то... Что-то... Нет? Ладно, а зачем мне скотч вообще? Нету электричества. Ага. Нет. Панель управления выключена. Опа. Ага. Да, работает. Нужно ввести какой-то код, которого я не знаю. Подождите-ка. Что-то мне это очень сильно напоминает. 0, 5, 1, 9. Попробуем, ребят, знаете, какой код? Как будто это какой-то год. Но тоже 4 цифры. Попробуем, знаете, какой год? 1000. Ну, то есть 1, 0, 9, 5. Тогда у нас получится 1905 год. Так. Ага. Так. Попробуем вот так. Нет, что-то не работает. Пропустить водка. Окей, я буду смотреть рекламу. Посмотрел рекламу. Да. Лифт, дверь. Добро пожаловать в панель управления. Давайте дверь открыть. Закрыть. И что это я открыл? Не понял. Так, ага, это значит классно. Так. Вот так, вот такой кодовый замков. Что это за черная штуковина? Ой, то есть какая черная? Синяя, я не дальтоник. Синяя штуковина. Ящик. Ящик. Жалко, что мне туда нельзя спрятаться. Хотя... Блин. Ну, главный персонаж. Ну, залезь в ящик. Так. Так, запомнили. Тут ничего. Так бы и покупался в этой ванной. Для удобства и комфорта. Я буду здесь жить.
Хоть и холодно, но жить буду. Что это такое? Кислота. Маньяк! А можно ее вопрос? А откуда у тебя кислота в доме? Походу, он тоже не знает. Так, но это все интересно, конечно же, но... Не понял. Твою же мать! Твою... шумит? Кто? Где кто, блин? Никто не шумит, такая, черт забыл. Так, закрываю ворота. Так, вылазь из этого панели управления, вырубаем все. Так. Черт, а куда веревку девать? Черт, стоп. Куда веревку? Все, мене купут. Я готов к смерти. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что именно? Эта веревка не могла упасть сама. Да в смысле? Она вообще-то могла упасть. Нет. Зарезали. То есть убили электрошокером. Да. Ой. Так. Изыди веревка. Я теперь... Блин. Я весь в кетчупе, блин. Так. Терминал работает пока что. Так. Открыть. Мы из этого вот Юлюка... А что это было? Ваза, что ли? Блин. Мне ж от мамы будет капец. Я ж разбил ее любимую вазу. А стоп. Я ж взрослый. Тогда ясно. Болторез. А зачем мне болторез? Опа, гвоздодер. Опа, а это что? Так, раковина привинчена к стене болтом. Опа. Рукоятка. Угу, гвоздодер. Так, подождите-ка. Что-то здесь не так. Вот теперь все вот так. Так. Погодите-ка. О. Гаечный ключ. Зачем он мне, если честно, не знаю. Трубы кому-то прокрутить. А реально зачем? Стоп. Тут точно какая-то мистика. Как могла вот эта вот раковина сама двинуться? Мистика какая-то. Угу. Кирпичная кладка. Так, подождите-ка. Сейчас мы скрафтим. Майнкрафт у нас тут. Кстати, скоро у меня будет плейлист. То есть, скоро я буду летсплей делать по майну. Так. Какого черта? Здравствуйте. Вы тут занятые? Мне, кстати, тоже пора. Чёрт. Так, запирай. Так, проверяем все. Тихо. Я чуть не попался. Так, надеюсь, он ничего не заметит. Опа. А что это за посылка? Это мне, что ли? Ну, если такой вежливый, тогда спасибо. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что именно? Видимо, показалось. Слава богу, что показалось. Так. Рычажок! Электричество! Как же весело! Офигеть, как весело. А кто это там, простите, был? Подожди. Макс, это ты? Земля тебе пухом. Сейчас фоткаем тебя на память. Надеюсь, ты будешь жить.
Интересный вопрос. Так, а это что? Дверной засов. Подождите-ка. Дверной засос. Есть у меня кое-какая идейка. Опа, ага. То есть, вруби терминал. Нет, лифт включить. Твою же мать! Кто это там шумит? Я уже... Давай, давай, быстрее, быстрее, быстрее! Быстрее поднимайся ты! Меня ж могут грохнуть. Так, Давай, давай, быстрее! Да я согласен. Давай быстрее, поднимайся ты, лифт. Я ж там вроде приделал. Ну, нет. А ну живо открывай дверь. Нет. Я жить хочу. Он же может выбить, он же может выбить. Давай, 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 давай. Запускай. До свидания. О, Ага! тихо. Где ты, черт возьми? Нигде. Давай налево. Куда я понимаюсь? Ох. Ну что, нас он... Будь ты проклят! Сам ты будь проклят, понятно? Ух, я и так тут еле как... О, господи, мы что, в канализацию, что ли, попадем? Так. Ха. Не понял. Так, подожди. Черт. Извините, мэм, я не могу ничем помочь, у меня отмычка нет. У меня только это, пилка по металлу. Наконец мы на свободе. Вы сбежали от маньяка. Ебой! Время прохождения. Фух. Да. Продолжить, что это? Эмили. Но, ребят, я знаю кое-какую секретку. Я не... В общем, есть такая секретка. Я чуть-чуть подглядел. Но, ребят, я... Ну, в общем, мне понравилась эта игра. Очень. Особо с первым эпизодом. Но сейчас мы будем находить секретки. Поэтому погнали. Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Черт! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Так. Я так понимаю, секретки тут есть или нету, но я не знаю, что это за приколы такие. То сейчас поможем. О! 6 минут 32 секунды. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Время прохождения. Ну, ребят, это мы прошли на две концовки. А именно где-то мы просто сбегаем. Ну, то есть тупо мы забиваем на жертву и тупо сбегаем. А вторая концовка мы просто сохраняем отмычку и потом просто всовываем, просто открываем замок, и у нас там жертва, и мы найдем с ней выход. Ну, на этом все, ребят. Всем пока-пока и до скорого. Пурум!